маленький ковер в спальне или полное его отсутствие. Возможно, кто-то скажет, что это пылесборник, но пыль собирается вне зависимости от того, есть у вас ковер или нет. Шторы, например, тоже собирают на себе достаточно большое количество пыли, но мы же от них не отказываемся. Лично мое мнение состоит в том, что не стоит себе отказывать в удовольствии после сна встать ногами на мягкий теплый ковер, а не на холодный твердый пол. Позаботьтесь о том, чтобы ковер выступал не менее чем на 35-40 см от границ кровати. Тогда вы гарантированно получите нужный результат. И так вы сможете сделать свое утро чуточку приятней.